немного больше о том, как правильно растапливать печь-камин. Олег, расскажите, пожалуйста, как вообще функционирует печь-камин, как ее правильно растапливать и регулировать? Вот прекрасный образец каминных технологий с такой красивой высокой трубой. Сейчас я покажу, как правильно растопить камин и как правильно его отрегулировать. Первое, что нужно сделать, обязательно открыть шиберную заслонку, если она есть в этом камине, она здесь открыта. Обязательно внизу там есть зольник, его обязательно нужно проверить, чтобы он был чистый. Мы уже сложили такие красивые дрова. Этот метод укладки дров называется колодцем. Первое, что нужно сделать, нужно пробить воздушную пробку. Сейчас я это сделаю. Смотри, вот это делается вот так. А для чего это нужно? Это очень актуально в зимнее время, чтобы разогреть дымоход. Категорически нельзя использовать сырые дрова и свежесрубленные деревья. Вместо красивого горения вы получите закопченное стекло камина и недостаточный уровень тепла. Это специальное устройство называется дровокол. Он полностью безопасный, в полежка вставляется специальное отверстие и... Печь-камин может быть единственным или дополнительным источником тепла, создает в комнате приятную атмосферу и помогает расставить акценты в интерьере. Способы растопки камина, они варьируются в зависимости от ваших пожеланий. То есть мы можем использовать вот эту вот горелку. Дальше мы еще могли бы использовать с тобой красивые спички. Теперь прикрываем дверцу. Полностью ее не закрываем, не открываем резко дверь и очень плавно передвигаем регулировки камина. Это обязательно нужно тоже для безопасности. В общем-то и все. Помогла нам разобраться в вопросе сеть магазинов «Камин и Бай».